А вы знали о том, что нас с вами все время дурили и обманывали, преподавая нам ложную историю Земли, что ей миллионы, миллиарды лет, что не было никакого всемирного потопа, не было никаких апокалипсисов, катастроф что люди всегда жили спокойно и безмятежно на нашей земле, и что так будет продолжаться еще миллионы, миллиарды лет, чтобы люди ни о чем не задумывались, жили просто как хотят. И многие, которые поверили в это, стали эволюционистами, атеистами, сатанистами, перестали верить в Бога, перестали верить в Библию. Многие из них прожили свою жизнь зря, без смысла, и умерли, и пошли в ад на вечное мучение. И это очень страшно, потому что они выбрали верить не истинной истории, а верить просто бредням и фантазиям больных людей, которые не обоснованы и не доказаны. Ни эволюция, ни миллионы, миллиарды лет, ни большой взрыв. Это не доказано, нет никаких фактов. Но вот Библия является документом, который доказан и научно, и исторически, и археологически, потому что ее записывали свидетели и очевидцы тех времен, которые жили на нашей земле. Люди, которые видели все происходящее и записывали, чтобы это дошло до нашего с вами времени, чтобы мы знали, что по-настоящему происходило на нашей земле. И Библия, она говорит о том, что был всемирный поток что на Землю падали астероиды. И геология нашей Земли, она подтверждает это. А также Иисус Христос, Он предупреждает нас в книге Откровения о том, что нас ожидает также всемирная катастрофа за безбожие, за грехи и беззаконие людей. Будет открыта шестая печать апокалипсиса когда на земле будут происходить мега землетрясения, горы сдвинутся со своего места, наша атмосфера повредится и будут падать астероиды. Многие люди, слушая это, могут сказать, что это за фантастика, такое только в фильмах бывает. Но вы знаете, на нашей земле уже происходят мини-апокалипсисы. Когда извергаются вулканы, то происходят мега землетрясения, происходят также повреждения нашей атмосферы. И если вы почитаете в интернете что только извержение Святой Елены или вулкана Кракатау, какие были серьезные последствия? Это мини апокалипсисы. А вы знаете на нашей Земле? тысячи вулканов. И если в разных точках Земли начнут они извергаться, то тогда как раз таки и откроется шестая печать апокалипсиса. Все это реальные вещи. Наша Земля, она пропитана этим. Поэтому нам не стоит обманываться, терять свое время зря. Нам нужно сейчас прийти к Богу, начать изучать истинную историю, чтобы действительно сам Господь, Он мог нас вести по истинному пути, и сохранить нас, даже несмотря на все эти проблемы и катастрофы, которые будут происходить. Будьте благословены и верьте истине. А чем мне может зарадить Бог? Як він може змінити моє життя? Навіщо мені взагалі потрібен Ісус? Ви чули таке від людей? Я неодноразово чув. Можливо, ви й самі так думаєте. Хочу з вами поділитися історією хлопця з нашої церкви. Як змінилося його життя до знайомства з Ісусом Христом та після, яке воно було до та, яке воно стало після? Це історія хлопця, який шукав можливості. Стати забезпеченим, успішним в цьому світі, і е, хотілося, знаєте, йому стати швидко багатим, і зв'язався з відповідною компанією, е, займалися грабунками, і в один прекрасний момент е, одного із е, цієї так званої банди е, зловили, і він здав усіх інших. Всі, в кого були кошти, відкупилися. А з цього хлопця зробили ЦАПА відбувайла, як у нас завжди буває. Як немає коштів, то ти будеш винним. і зробили з нього ватажка банди і відповідно ув'язнили. Перебуваючи в в'язниці, він виношував собі план помсти для всіх своїх подільників. За цей період, знаєте, в нього помер батько. Він закінчив життя самогубством. Він повісився, не витримавши. Того, що його син злодій, і він розумів і винуватив себе в цьому. І в один прекрасний момент його дівчина принесла йому книгу в в'язницю, книгу наших пасторів, яка заснована на реальних історіях людей з нашої церкви, як Господь міняв їхнє життя. Книга називається Останні стануть першими. І знаєте, ця книга розповідає, як ми можемо з останніх, як нас дияволи, цей проклятий світ робить останніми, і як можна з цього вигребти, з цього, скажімо так, лайна життєвого і стати першим, першим в очах Бога, першим отримати свій спадок від Бога. І цей хлопець взяв цю книгу і почав її читати. І вона змінила назавжди його життя. Він знайшов Бога, він почав молитися до Бога. І Господь далі вплинув на його життя. Він його змінив. Його там через певний період часу дали йому умовний термін, його випустили. Він знайшов роботу. На сьогоднішній день він являється успішним в усіх сферах життя. Він має сім'ю, він має люблячу дружину. І найголовніше він має служіння. Він служить Богу. Тому не цурайся, Господа. Якщо Бог стукає в твоє серце, відчини йому. І Господь нам завжди змінить твоє життя. Він дасть тобі благословіння замість прокляття бо Господь хоче, щоб кожна душа спаслася, і він прагне до цього саме тому через людей він стукає в твоє серце. Пусти Бога в своє серце, і він назавжди змінить твоє життя. Любіть Бога та ближнього, та будьте благословенні. Очень важно слушать тех людей, слушать тех проповедников, которые имеют богатый опыт. Потому что сегодня много есть людей, которые учителя, проповедники, но... Немногие могут действительно похвалиться тем опытом и тем результатом, который есть в той же Украине или через что прошла Украина. Поэтому советую вам слушать людей, которые имеют действительно этот опыт. Потому что люди, которые проходят вот эти все испытания, которые наваливаются, это звезды в руках Господа. А если слушать без опыта человека то это как пойти к зубному врачу, который не имеет опыта лечения. Вот это равносильно. Люди говорят, я разочаровался там вере в Бога, наткнулся не на тех специалистов, там обобрали, научили не тому, какая это была секта или ересь, или э, что-то какие-то конфликты. Э, зубы вы лечить ходили однажды в жизни, если вам попался нехороший специалист и что-то он навредил. И этот опыт есть у каждого. Каждый говорит, о, там была плохая пломба или даже лишился зуба. Это неужели говорит о том, что вы больше никогда не пойдете лечиться? Конечно же, будете с еще большим опытом искать еще большего специалиста, правда же, чтобы вылечить и чтобы избежать таких последствий, как потеря, например. Поэтому если вы сегодня имеете возможность слушать миссию Слова Божие, чисто Евангелие, и даже если вы расстроены от того, что в вашей жизни были потери, то наоборот радуйтесь, что вы нашли. Чистейшее Евангелие, неискаженное Евангелие, чистое Слово Божие. И присоединяйтесь, мы рады будем ежедневно с вами делить этот хлеб и молитву. Ну, Евангелие это жизнь, потому что оно берет свое начало от Слова жизни, от Иисуса Евангелия. И поэтому кто найдет чистое Евангелие, кто примет чистое Евангелие, тот будет иметь жизнь и благословение от самого Бога, тот не будет жить во тьме. И так как мы уже много десятилетий служим, имеем уже опыт и видим, как это происходит. Те люди, которые слушают, особенно мир, когда становится такой катастрофичный, когда больше войн, больше проблем, больше катастроф у людей больше происходит разрушение на уровне духа, души и тела, страданий больше, и люди не пытаются найти ответ, но медицина, оказывается, она ограничена, таблетки ограничены. Поэтому, чтобы мы вам посоветовали то, что работает, люди, которые подписываются и слушают каналы с утра до вечера, убирают всякую информацию, которая идет, хоть она какая увеселительная или новостная или еще что-то, этот поток, от этого и происходят чаще всего проблемы и расстройства. Нужно слушать божественную информацию, и тогда будет приходить исцеление, восстановление, обновление на всех уровнях, на уровне духа, души и тела. То есть это проверено, это факт, и поэтому миссия Слова божие и работает, потому что это дает огромный-огромный результат и ответ людям. Поэтому не упустите своего шанса. Используйте. И если ты скажешь, ну как же без новостей такое в мире происходит, но ну, я тоже смотрю новости, взял, прочитал там сколько надо, 15 минут, 10 минут, ну полчаса максимум ты прочитал новости там за сутки, и ты знаешь информацию, если надо, там тебе какая-то одна другая статья, прочитал что-то подробнее, и все. Но тебе не надо тратить на это непонятно сколько часов. Если ты в это погружаешься, потом проблем не избежать, поэтому так много людей сегодня расстроены душевно, психологически, само собой это дает на тело и расстройство на всех уровнях. Поэтому пустите Бога, пускайте минимум этой, можно сказать, мирской информации а опустите больше в свою жизнь божественной информации. Мирская информация, то есть новостная, она должна быть дозированная, имейте мудрость. Опустите ту информацию, которая будет наоборот вас созидать, которая будет давать вам правильно это все пережить, правильно это пройти. И это уже факт сегодня, потому что люди для этого и приходят, они находят жизнь, они находят ответ, они находят исцеление на всех уровнях, восстановление происходит разрушенных людей как личности, и мы видели это неоднократно. Но точно так же мы видим много ошибок, когда люди как начинают за здравие, а оканчивают за упокой. Потому что Одни приходят с болезнями, шизофренией, то есть безумные люди, и они начинают каяться, они начинают поглощать Евангелие действительно, слушают с утра до вечера, и мы видим восстановление у человека происходит. И в то же время есть люди, которые уже находясь в церкви, они впадают в религию, они себе что-то вырисовывают, и они пытаются по-своему где-то что-то или послушать кого-то нечистого Евангелия, и начинают там совмещать. И мы видим это расстройство, Иисус об этом предупредил. Он говорит, когда вы в церковь приходите, когда Евангелие чистое слушаете, вы получаете освобождение от проклятий, от бесов, от всех, от чертей, от сатаны. То есть вы защищены. Но если вы в этом не возрастаете, что происходит? Происходит тогда проблема. И заходит семь злейших, написано, больше бесов тогда вернется, больше проблем возвращаются, потому что вас очистили, как дом убрали. И если туда не поселится Бог, вы не позволите, чтобы Бог поселился, чтобы вы возрастали духовно, что туда -то происходит? Тогда возвращаются проклятия, бесы, и приходят, чтобы еще больше закрепиться и утвердиться на этой территории. Приходит поражение ума еще с этим, что когда мы не заботимся иметь Бога в разуме, да, не заботимся хранить чистое Евангелие, приходят проклятия. И я видел и вижу массу таких людей, которые были в церкви, и потом они отходят от церкви, или они пытаются по-своему верить, они э, находят себе философов, даже религиозных, и начинают слушать. Но результат, я вижу, во что их жизнь превращается. Шизофрения, то есть они уходят от реальности. То есть Бог нас приводит в реальность и освобождает от всех этих иллюзий, когда люди даже видят, может, чертей, бесов. И наоборот, мы видим, что когда люди, они уходят от Бога, или физически они уходят из церкви, или даже если в церкви они остаются, но они не соединяются со Христом, то есть душой, телом, разумом, они не соединяются с Богом. Что происходит? Проблемы с головой проблемы, депрессии, панические атаки, страхи, которые есть, и вообще шизофрения. Я вижу очень много людей, и только могу сказать, что это реальность, что Иисус говорит, 7 раз больше придет чертей, если мы действительно не сохраним вот это спасение, вот эту благодать, вот эту милость, которую Бог дает. Поэтому Он дает нам какую благодать, что... Когда мы пришли, Иоанн пишет, «Вы дети Божьи, и по милости вам дано спасение». Но дальше задача — возрастать, чтобы мы стали юноши. А юноши — это кто? Юноши, они сильны, потому что Слово Божье пребывает в них, Слово Божье — это Бог, и они уже победили лукавого. Отцы есть, те, которые познали безначального. Отцы — это те, у которых церковь — это их семья, которые они полагают жизнь, отдают за церковь. И таких людей сразу можно увидеть результаты плотных их жизни, которые посвятили свою жизнь, которые знают Бога, и Бог их берет как фундамент, да, и на основании их он строит и получается храм. Люди спасаются, получаются прекрасные церкви. Поэтому не пропустите этого момента, это очень-очень важно. Люди, которые приходят, они освобождаются. Люди, которые начинают играться в церковь, играться в Бога, которые отходят из церкви. Поражение ума — вопрос только в какой степени. Потому что Бог дает мудрость, ну как он дает, он так ее просто и забирает. Но ему даже не забирать надо. Бог просто отходит от человека, а приходят черти. А если приходят черти, приходят проклятия, уже неправильно работают мозги, ты думаешь, что все правильно, а оно все неправильно. Вы знаете, что когда ты покупаешь какой-то прибор, или какую-то технику, или что-то покупаешь, всегда прилагается инструкция. Поэтому ты человек... И ты не знаешь, кто ты, откуда. Но Бог знает, который тебя сотворил. И поэтому Он дал инструкцию. Библия — это инструкция, как же тебе надо жить и как тебе надо использовать эту жизнь и весь ресурс, который тебе дан. Поэтому Иисус дает заповеди. И Он говорит, что выполняет счастлив, блажен, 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 блажен. Блаженны те, которые ищут Царство Божие те, которые там кроткие, те, которые чистые сердца, миротворцы Бога узрят, будут ценами Божьими, те, которые за Иисуса стоят, за правду, их наследие Царствия Божие. они будут блажены, они будут счастливы. И это инструкция. Если ты игнорируешь и инструкцию, ты вообще даже не можешь с одной клеточкой там разобраться, с атомом, с бактериями, что человек из себя вообще представляет о всей глобальности говорить этой вселенной или человека это венец творения да и вся эта красота который рай создан или земля что подобное нету ничего что Бог сотворил и когда ты пренебрегаешь эту инструкцию само собой люди не могут быть счастливы потому что не понимают ни смысла жизни ни воли Божьей поэтому Подписывайтесь, слушайте действительно каналы, слушайте чистые Евангелия. И вы обретете тогда смысл жизни. Вы получите инструкцию от самого Бога на вашу жизнь, на ваше счастье. Вы будете свободны. Аминь. Будете счастливы и вы получите заповеди от самого Господа. Поэтому все находится в ваших руках. Одно еще раз скажу, те люди, которые это используют, они становятся свободными, они становятся счастливыми, они обретают смысл жизни, они знают волю Божию и предназначение на свою жизнь. Те люди, которые это игнорируют, это теряют, они сбиваются с этого, с пути, поэтому Бог называет это узкий путь. Те, которые становятся на широкий путь, они пытаются это совмещать, они плохо оканчивают. И таких людей я вижу поголовно, которые спорят в своих мозгах. То есть они не в реальности, они находятся в иллюзии. Поэтому инструкция сделает вас счастливыми. Для этого пришел Иисус Христос. И Он принес этот ответ, чтобы вы имели смысл жизни, предназначение, для чего вы родились, и волю Божью на вашу жизнь, кто вы, что вы, зачем и что вы должны сделать на этой земле.